Такие звуки издает сердце, если в нем имеется стеноз митрального клапана. Давайте прямо сейчас разберемся, что это такое и почему оно возникает. Вот наш левый желудочек. Вот аортальный клапан и клапан митральный. Давайте представим фаза диастолы. Во время этой фазы у нас закрывается с вами клапан аорты. И в этот момент открывается митральный клапан. Для чего? Для того, чтобы кровь из левого предсердия свободно поступала в левый желудочек. Но давайте представим, что по какой-то причине эффективное отверстие митрального клапана стало меньше, чем в норме. Что в таком случае будет? В таком случае мы будем слышать характерные звуки, которые возникают сразу после второго тона. Сразу после второго тона мы с вами услышим щелчок открытия митрального клапана, за которым будет следовать диастолический шум, который лучше всего выслушивается именно на верхушке сердца. И этот диастолический шум возникает как раз таки именно из-за того, что